Итак, всем привет, с вами Рекап, и сегодня я буду дальше проходить замечательный урок Final Fantasy 4 The After Years. И как вы помните, в прошлой серии мы остались о том, что победили первого этого архидемона. И сегодня мы будем бегать за Кайном. Ибо нефиг. Ну, красная куртка. Уж плевать. И какого хрена мы в лунном тоннеле, а? Очень уж мне интересно, почему мы именно тут. Вау, желешки. Умирайте, вы давайте. Похоже, на вас еще надо стужу, блин, тратить. Или огню. Будем ждать. У зеленых желешек видимость к огню. Проход в тронный зал. Где мы еще не побываем, а? Сид? Мастер Сид! Мастер Сид! Чё? Она нас атакует? Нас атакует? Это я, Мастер Сид! Ага! Лука, вот так ко мне не подкрадывайся. Я впечатлена, что вы можете так крепко спать в таком месте. Издеваешься? Я отдыхаю, когда представляется возможность. У нас впереди серьезное дело. У вас нет мудрости из уст того, кто воевал многие десятилетия. Ага, верно. Эй, в каком смысле десятилетия? Значит так, мастер. Я думаю о противнике, с которым мы столкнулись. Как думаете, нам по силам его одолеть? Так взгляните на эту луну. В каком смысле? Нам по силам все это Final Fantasy. Вам не кажется, что эту луну как будто специально кто-то создал? Она совсем как гигантский корабль. Рад, что ты заметила. Может, кстати, остальные способны справиться с этим противником, но по силам ли это мне? По силам ли кому без нас? Ты должна верить в себя, Лука. Пришло время твоего поколения. Мастер. Ой, точно, сейчас будет конец. Лука, твои знания и умения для меня непостижимы. Знаешь, все остальные нам очень помогли, но я смотрю на тебя и на Теодора. Он еще так юн, у тебя впереди великие свершения. Да, сэр. Как, Брина? Барахлят они, что ли? Верно, им бы не помешал ремонт. Так, дай-ка я взгляну. Погоди, нет, не надо. Почему нет? Они же такие хрупкие, нельзя по ним молотком, как по корабельным двигателям. С каких пор ты мне указываешь, как делать ремонт, а, Лука? Ну, я уже какое-то время занимаюсь ремонтом, если вы не заметили. Фу, думаешь, я выйду на пенсию и буду жить в деревне, чтобы тут вместо меня работал подвастерье вроде тебя? Не выйдет.
Да и не об этом, ну почему вы иногда такой упрямый старикан? Сейчас повернутся друг к другу. А срочно это почините? Да, сэр. Что с ними? Освоен командный прием. Последняя колкабрина. О, наверняка мощный, но никого из этих у нас не будет в партии финальной. О, да. Коньяцу, это ты? О, да, все. Голбез будет мочить с ужином, Ридия Молнусом. Человек, который превратил себя в короля барона. Существо вообще как бы. Стихийный архидемон. Подожди, ты тот, с кем мы сражались внутри гиганта. Вы со всеми сражались. Ты! А мы представляем, кто у нас был на троне? Да, это конец. Ну, тем более у нас уже был этот Скормильоны в прошлой серии, значит, это должен был быть. Это он! Архидемон воды! Коньяца! Король со дна! Фига себе ударил. Концентраций! Прыгай! Стужиум! Я в шоке! Он собирает воду для цунами. Черт, не вовремя. Молния пробила барьер. Он собирает воду для цунами, черт. Молниус. О, шо? В четверке он нормально. Он укрывается в оболочке. Исцеление. Исцеление. Я не знаю, замедляшим у тебя. Работает. Да, конечно, тут этот чувак полностью отличается от... Я не знаю, блин. Это Самер? Это смерть? Да. Мой сон был прерван.
Теперь я снова смогу уснуть. Спи мирным сном, ведь и я когда-нибудь могу оказаться вместе с тобой в аду. Повелитель Галбес, для меня честь снова увидеть вас. Словами не выразить. Все. Ну вот это вообще было легко. $12 000 за это. Спасибо. Это Луна. Кошмар наяву. Он был жутким созданием, но даже он заслуживает спокойствия вечного сна. Почему существа из прошлого возрождаются из этих кристаллов? Архидемон воздуха будет следующим, без сомнения. Архидемоны воздуха и огня, небось, скоро явятся. Да, Барбаричья и Рубиканты. Да, это он. Хотя его спокойно может завалить один Эдж. Посох мудреца. Мантия мудреца. Уромка. Так. Что вы за херню мне дали? Там. В следующей серии мы будем бегать за кого, я не знаю. Ох, хрена мы, блин, в умных тоннелях блуждаем, блин. Больше в финальном подземелье. Кинжаль убийцы. Так, это, по-моему... Ну, вообще, все вот это красная шапочка, красное, все вот это. Это для Эджа. Да. Это уже не секрет. Да, это все для Эджа, потому что он, когда мы будем... Когда будет Рубикант, он предложит, типа, дайте мне самому с ними расправиться, я хочу сам его убить. Вот, как-то так. И, в общем-то, красное вроде защитит от огня, да? Отдохнуть, давай, чё б нет-то. Еще одну сценку посмотрим. Быстро как-то мы все вот это делаем. О, Эдвард. Харли. Милорд. Он перестал играть. Харли. Знаю, уже поздно, но, возможно, сегодня вечером мы услышим песню. Песню? Да. Вообще-то я подумала забросить арфу. Что? Чувак, это твое оружие, не смей. Нельзя творить музыку с таким неспокойным сердцем, как у меня. Неспокойным, милорд? Знаешь ли, Харли, Барт — это человек, который вплетает нити прошлого в мелодию, а я вот никак не примируюсь со своим прошлым. Даже сейчас. Что ж, а почему вы думаете, что это важно? Ваша песня успокаивает людей, милорд. Она их чему-то учит, а также ободряет. Я не исключение. Харли. Милорд. Продолжите отрицать свой дар? Пренебрежете всем, чего достигли даже сейчас? Нет, дело не в этом. Конечно же, вы знаете, что мои отец и мать погибли в прошлую войну. Но я продолжаю жить и надеяться, благодаря вашей песне. Харли. Если бы прошлое отличалось от настоящего, тогда это мгновение, этот момент во времени были бы совсем не такими, как наша действительность. Так что, пожалуйста, не надо.
Согласен. Блин, надо было сейчас... Воу-воу-воу-воу-воу. Это что, типа, помните темного эльфа? Господи. Ненавижу. Там-там. Ненавижу. Жаб-жаб. Там-там. Там-там. Еще и замедляшу наложил. Ну, молодец. Там-там-там-там. Давай вздохни. На жабу замедление наложил. Круто. Тан-тан-тан. Тарлан-тан-тан-тан. Тан-тарлан-тарлан-тан-тан. Жаба прыгает такая. Чё, паёк, дай бы мне эти поцелуи девы. Кстати, они у меня есть вообще? Да, круто. Там. Супер зелье. О! Опять. К Эджу готовь. Эджи готовит, типа, скоро будет Рубикант, и ты должен убить его сам. Но это надо только если ты берешь этого Эджи тебе в финальную команду. Больше это незачем. Потому что если Эдж самостоятельно убьет Рубиканта, мы не получим ничего более, кроме как тряпки, который защищает от огня и там что-то еще. Но носить-то проблема в том, что ее может только Эдж. А нам это нахер надо. Давайте-ка сохранимся. Используем домик заодно. А то у нас их столько, что и не использовать грех. Просто нас сейчас ждет она. И я думаю, вы прекрасно понимаете, кто нас ждет. О, господи, Барбаричья, я тебя так ненавижу. Вот самый сложный из архидемонов. Вот она. Умирайте. Тварь, ты Янг замедлил. Мы только что использовали домик. Ты тварь, ты меня задолбал. Все. Даже бегать смысла нету. Вот она, Барбаричья. Смысл всей моей бомбежки в этой игре. Так, у нас так. Ох, ну с богом. У нас самое главное, что есть Каин, это самое хорошее. Что это за ветер? Снова эта женщина. Это эпицентр грозы. Я чувствую рядом поток злобы. Архидемон воздуха. Да мы поняли уже. А потом будет огонь. Да.
Вот и ты! Блин, Риди не до конца вылечена! Вот черт, сплоханул. Так, я и думал. Не думал, что придется драться с тобой снова. Барбаричья! Ибо нифиг, дракоша, давай. Тари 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 та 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 та. Тари тари та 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 та. Там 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 торнадо. Там тари там тари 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 там тари тари там тари там тари там и там тари тари там та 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 та. Харе уже. Там та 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 та. Что тебе надо? Тари, тари. Тварь, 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 Ирион. Там, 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 там. Яхам, прыгай. Прыгай, Каин, прыгай. Дракоша. Концентрация, давай. Пожалуй-ка я подожду. Там тари там тари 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 там тари тари там тари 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 там тари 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 там та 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 та. Иди, вернись, пожалуйста. Вот. Ты сейчас собираешься прикрываться? Он так выглядит. Там, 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 там. Ну, вот чего я ждал. Там, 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 так, так, хорошо, голбес превратился в камешек. Вернись, пожалуйста. Молодец. Еще Ридию не обращай, пожалуйста. Увернись, пожалуйста, Риди. Или там. Лучше камень, чем торнадо. Или там, или... Ну не в прямом же смысле. Кайн, ты вообще как-то мертвый. Да, я архидемон. Какого хэ творишь вообще? Барбаричья, ты что творишь? Кому говорят? Первый грёбаный орхидемон, который сам себя убивает. Хорошенечко так. Да кто? Спасибо. Теперь я снова прежняя. Знаю. Поэтому-то я тебя и прикончил. Ты, Каин. Я так и знала. Повелитель Голбес. Возвращайся в свой вечный сон, Барбаричья. Я так рада снова вас видеть. Нет, Ридия! Но... Да-да. Там. Даже не уверен, что у меня золотые иглы. Есть.
18 тысяч. Воронка свет изучила. Ну уж хорошо, серьезно. Какая гордость. Достойная моей наивысшей похвалы. Покойся с миром. Прощай, Барбаричья. Нажить на себя ураган? Барбаричья, прости меня. Сейчас мы получим офигенное копье для Каина. Должно быть. Может быть, не офигенное. Поэтому Каин сегодня именно Гугнир. Да. Плохо. Я не знаю, как так-то. Да ну его нафиг. Да вы издеваетесь, еще и логово отца. Ну, молодец. Логово отца тут каким боком вообще? Я не могу связать. Какого хэ, блин, они там вообще... Эти разработчики вообще творят тут. Интересно, бегемоты тут будут? Опа, сундук. Гипнокорона. Все хорошее отдаем. Знаешь, защищает неуязвимость к различным. Ленточка тебе, конечно, лучше паром. Чтоб тебе эту найти. Ленту Ридия. Вообще идеально будет. Ну блин, вообще полноценный дурдом на этой луне. Кинжал Тритона. Полноценный дурдом, я вам отвечаю. Господи, нахрена нам? Каким образом тут вообще, каким местом оказалось это гребаное место? Теперь мы убиваем эту штуку без проблем. Идеально. Чувствуется, скоро мне придется уйти в глубокую прокачку. Хотя я надеюсь, что именно боссов, которые тут есть, я смогу завалить пока что. Потому что это... Мы-ка... Вообще это не финальное пока подземелье. Мы, конечно, приближены к финалу, но он еще не скоро. У нас еще до хрена боссов впереди. Считай 4 формы финального. Янг 52 уровень. Круто. Пока что мы вроде как справляемся. Когти дракона! Господи! Янг, я ношу тебя ручку. Охренеть, красота-то какая! Ну все, держитесь. Янг идет убивать. Куда мы сейчас попадем? Серьезно? В Вавилонскую башню? Опять? Из логова отца в Вавилонскую башню. Господи. Чё тут только не намешано? Ненавижу я этих идиотов. Всего 2000. Вот, ненавижу.
Сохраняша. Отмена. Так, ладно, давайте тут закончим. Нет, в следующей серии. Всем спасибо, кто меня посмотрел. С вами был Гулькас. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь на канал. Всем удачи! Пока-пока.